Так, ребят, записываем, это очень важная тема. Ой, боже, я что, спела? Извините, у меня просто уже, наверное, рефлекторно, понимаете? Я просто большую часть своей жизни пела, из-за этого у меня даже чиха выходит к пению. Слушай, Надь, может быть, ты у нас на школьном концерте выступишь? Да нет, я не умею петь, ну ты чё? Я не умею, совсем не умею. Что, и я сейчас, что ли, тоже пою? Это просто у меня такая манера речи. А, кстати, ребят, я тоже начала на вокал ходить. Прям на вокал, типа, ходишь? Ну да, в музыкальную школу. А какой у тебя диапазон? Ну, типа, давай спой сейчас что-то. Сейчас? Зачем? Мы же в классе. Ну, понятно, как ты петь умеешь.